Ежегодно на улице оказываются сотни животных. Десятки приютов ежедневно нуждаются в помощи волонтеров, но об этом не знает никто. Я предлагаю, чтобы каждый ребенок из своей области создал свою карту, на которой пометил пункты приютов для бездомных животных. И я бы хотела, чтобы вы нам помогли потом объединить все наши кусочки карты в общую всероссийскую. Все вместе мы изменим ситуацию. Для участия нужно зарегистрироваться на сайте РДШ, открыть вкладку и заполнить необходимую информацию о приюте, который находится в твоем регионе. Вся полученная информация будет проанализирована, проверена. Информация о приютах будет доступна только авторизованным и прошедшим паспортизацию добровольческим отрядам, каждый из которых сможет выбрать себе приют и взять его под защиту. Присоединяйтесь к самой доброй команде российского движения школьников. И помните, добро не уходит на каникулы.